Теперь давайте рассчитаем FH нормальное и FH сверхпроводящий с помощью вот этого уравнения. Значит, сначала проведем расчет FH нормальный. Значит, в соответствии с данным уравнением можно заметить, что DFH нормальный по FH равняется минус V на V минус ну, бы, да. вот. ну и поскольку в нормальном состоянии мы ну, пренебрегаем на наличие плазматного существа, мы пренебрегаем, что существо какое какая-то намагничность, то можно представить, что вот это выражение, оно с хорошей точки зрения сравнивается. Ну и таким образом, основная идея заключается в том, что для нормального состояния величина FA зависит только от температуры. Теперь будем проводить расчет FA с равняем минус 2 на b минус 2. Но мы знаем, что в сверхпроводнике магнитное поле b равно 2. То есть мы можем записать, что f сверхпроводящий будет иметь следующий вид. f сверхпроводящий от t плюс b умножить на минус на h в квадрате попало. Ну и вот это соотношение, оно нам демонстрирует, что чем больше напряженность магнитного поля, тем больше будет FH сверхпроводящая, ну и это означает, что тем меньше будет шансов, что магнитик будет вводиться в сверхпроводящем состоянии. То есть мы можем, глядя на эти соотношения, что при достаточно большом значении напряженности магнитного поля магнитика обязательно из сверхпроводящего состояния переходит в нормальное состояние. Вот. Ну и а кроме того, мы записываем фигуру равновесия фаз. Равновесие фаз. Она заключается в том, что это нормальная Т разнеется F сверхпроводящая Т, плюс 0 на любое на H. Бояйтесь Вот Ну, как раз получается аспонтический а в Бояйтесь падать. Первое равновесие – это как раз требует зависимости критического магнитного поля от температуры. Значит, теперь нам надо что? Нам надо, э, зная э, силу равновесия ПАС, рассчитать, э, чему равен тепловой эффект. При переходе из сверхпроводящего состояния в нормальное состояние. Ну и естественно мы говорим о том, что вот этот тепловой эффект при переходе из сверхпроводящего состояния в нормальное это произведение температуры на э, шадности э, энтропии в нормальном сверхпроводящем состоянии. Но энтропия это минус производства UDT, то есть, у нас минус С, Д по ДС, СН нормальный, минус ДН нормальный. Так, ну и теперь обратим внимание, что когда мы это все по температуре дифференцируем, значит, у нас вот, производная вот эта вот, слагаемого обращается в ноль, то есть, э, получаем минус С, Д по F нормальное от а t минус f сверхпроводящее от. Ну а вот эта разность f нормальное а t минус f сверху от t, она у нас у выражается через критическое ну, книжное поле. То есть нам надо дифференцировать выражение следующего. Года. Ну и зависимость критического магнитного поля от температуры равна 809, ну и теперь достаточно просто, будет вот будем рассчитывать. Так, это у нас э, рассчитан тепловой эффект, тепловой перехода из сверхпроводящего состояния в норму. Теперь можно рассчитать скачок теплоемкости при переходе из сверхпроводящего состояния в а? Значит, Поскольку теплоемкость это э, произведение температуры на производной от атмосферы в температуры, вот у нас получается здесь минус t на t2 в квадрате fh нормальный минус t в квадрате. Упрощаем это выражение минус Т на t2 в квадрате Нормальная. И, и это нормальная оценка, в минус на 2, в квадрате, b в пополам на а в квадрате. Ну и теперь нам нужно выражение два раза. Подифференцируйте, кроме того, задача прощается тем, что надо вот эту качество глупкости находить только там, где магнитное поле обращается, на. чтобы, конечно же, как раз лучше, чем считать вторую производную. То есть туда даже считать второй производство, там, где магнитное поле равна. Так, ну в общем, разобрали эту задачу: 3:11. В принципе, задача, конечно, экстрадинамическая задача наиболее трудная, но если сравнивать задачи статистическими, то, в общем, тут, тут, по трудности примерно такие же, как и в статистических задач.